только в Альфа-банке. Закажите бесплатную Альфа-карту, крутите барабан супер кэшбэка в приложении и получайте до 100% каждый месяц. А еще кэшбэк 10% в супермаркетах в июле. Всем привет! Это вторая часть о том, как мы делали камин в нашем доме. Особенность нашего монтажа заключается в том, что труба уже смонтирована в крыше и в кровле, и у нас происходит установка камина от обратного. Сначала собирается дымоход, потом к этому дымоходу подключается топка, а после уже формируется вокруг этой топки сам каминный короб. Сердцем нашего камина является каминная топка Альфа 800 от компании Экокамин. Мы ее подняли и подключили к дымоходу, поставили ее на газобетонные блоки. И для того, чтобы наш камин нормально функционировал, нужно вокруг каминной топки создать сам внешний каркас камина, так называемый каминный короб. Я буду делать каминный короб из газобетонных блоков, потому что этот материал у меня есть в наличии, и он хорошо подходит по теплотехническим свойствам для такой конструкции. И также у меня есть небольшие навыки по работе с этим материалом. Первый ряд короба, он самый сложный. Собрал пока без клея. Блоки просто стоят друг на друге. Вот так будет выглядеть короб. Решил вот здесь поставить вертикальный блок, чтобы не мельчить, вертикаль вот эту создать. Я думаю, это же не несущая стена. Допустимо такие отхождения от инструкции по возведению стен. Вот здесь, конечно, сделаем все с перевязками. Вот так блоки друг на друге не будут. Там будет перевязка обязательно. И здесь тоже, наверное, перевязка как-то пойдет. Ну, сейчас подумаем. Самое сложное, это вот вокруг... В общем, вот здесь пришлось подрезать, чтобы высота соответствовала, чтобы вот здесь блок закончился и следующий блок замыкал. В общем, очень много было пиления. Ну, в итоге все нормально движется. Ну что, прошла неделя. Ну что, первый раз собирал, вроде все нормально, дошел до вот этого уровня. Пока ставил вот этот вот узел, перемычку, ну что-то как-то пошатал. Боковые разболтались, клей треснул. Ну не оставлять же так, разобрал все. Опять разобрал. Вот это вот третий раз я собрал. В итоге, что я сделал? Я укладывал не только на клей. Мне очень помогла клей-пена от Технониколь. Это специальная клей-пена для кладки газобетонных блоков. Дело в том, что у меня было несколько попыток, чтобы сложить этот каминный короб. Я сначала делал просто на клею, но почему-то при возведении рядов выше и выше иногда расшатывались швы ниже, которые находятся.
Ну, потому что такая конструкция не очень стабильная, вертикальная. В последнюю попытку начал использовать клей-пену. Эта клей-пена очень хорошо скрепляет газобетонные блоки друг с другом. И я ее использовал специально по внешнему краю, буквально одну полосу проводил, для того, чтобы сцепка газобетонных блоков была максимальная. И тем самым мне получилось сделать очень надежную кладку для каминного короба. При использовании обычного клея по газобетону, когда положил блок, у тебя есть буквально до минуты, чтобы его откорректировать. Дальше уже клей начнет схватывать, и если начнешь корректировать блок, то произойдет просто разрыв клея, и блок будет шататься. Здесь клей-пена, она позволяет в течение 3 минут еще корректировать положение блока. Тем самым, когда положил первый блок, у тебя есть возможность еще 2-3 положить, и в случае чего подправить, подкорректировать те блоки, которые уложил недавно. Удобный момент такой. Настолько надежно все получилось, что точно не развалится. Я так расстроился, так разнервничался, когда разбирал 3-й раз, что тут с дуру уронил даже колонну. У нас тут колонна стояла посередине комнаты. Я что-то был так зол, что решил что-то сломать. Ну и первое, что мне попалось, это колонна вот эта. Я, в общем, ее решил уронить. И теперь у нас здесь просторная комната, как и задумывалось по проекту. Армопояс ничего не треснул, не обвалилось ничего. Я специально по уровню сделал метки. И после того, как убрал колонну, все эти метки остались на том же уровне. То есть ничего не провисло, все нормально держится. Так вот короб получается. Сейчас мне осталось сделать 4 ряда. У меня закончились тонкие блоки. Я сейчас беру 250-е блоки и пилю их пополам, вдоль. И из этих половинок собираю остатки. Просто блоки есть в наличии. Зачем покупать какие-то новые, если эти можно использовать? И как раз по толщине они мне очень хорошо подходят. Когда я готовлю очередной ряд, я сначала выставляю на земле, как они должны стоять, примерно прикидываю, подходят они, нет, где-то подпиливаю. Здесь будут вентиляционные решетки, вот под них выпил сделал. Делаю раствор клея и собираю это все сверху. Проблема данного короба, сделанного из газобетона, это пыль. Пыль внутри короба. То есть, если провести рукой, мы видим вот такую вот пыль. Внутри то же самое. Когда камин будет работать, температурой воздух будет циркулироваться внутри. И вместе с воздухом эта пыль, возможно, будет отделяться от стенок и вылетать через вентиляционные решетки. И здесь в комнате будет постоянно находиться эта пыль, пока она вся не вылетит. Чтобы минимизировать эту пыль, нужно покрыть чем-то изнутри стенку. Я специально до потолка не дошел 2 ряда. У меня пока что есть доступ вовнутрь. В общем, вот такой грунт глубокого впитывания. С помощью вот этого распылителя садового, чтобы добраться до нижних рядов. Но сделаю это в 2 захода. Первый раз смешаю с водой, по инструкции так написано. А через несколько часов, лучше на следующий день, уже просто вот грунтовкой, концентратом пройдусь еще раз. Тем самым стенки будут обработаны внутри и будет меньше отдаваться пыль. Сейчас для начала воздуходувкой продуем изнутри. Постараемся, чтобы вылетела пыль или осела вниз.
Первые 2 раза разводил с водой. Сейчас сделал полностью 100% грунта, и это будет финальное покрытие изнутри. Сейчас прочищал вот такой воздуходувкой. Внутрь стал дуть, и уже намного меньше пыли. То есть первые 2 прохода грунта внутри уже сделали так, что пыль осела. То есть она либо прижалась этим грунтом, либо уже выветрилась, но, скорее всего, уже схватилась и внутренность не пылит. Вот, поэтому сейчас проходим финально и будем завершать вот эти 2 ряда. Только в Альфа-банке. Закажите бесплатную Альфа-карту. Крутите барабан супер кэшбэка в приложении и получайте до 100% каждый месяц. А еще кэшбэк 10% в супермаркетах в июле. Я купил силикат кальция. Вот этот лист стоит 5000 рублей. Это метр на метр почти. Толщина 3 сантиметра. Такой, как мел. Это очень термостойкий материал. И мы будем применять его для потолка короба. То есть, чтобы закрыть короб вот там сверху, горизонтально, мы будем использовать именно этот лист. Потому что газобетоном я не знаю, как сделать перекрытие, что там, бетон заливать. А вот этим проще. Можно было бы весь каминный короб делать из этого силиката кальция. Это очень просто. Вот таких листов накупить. И я, по-моему, считал, их нужно 9, по-моему, штук, чтобы сделать короб наш. Но в итоге этот короб вышел бы нам больше 50 тысяч рублей по себестоимости. Вот, поэтому я взял только один лист, а все остальное сделал из газобетона. Вот мне осталось добавить туда один ряд. Вот эту я его примерно уже здесь выставил. И на этот ряд мы будем укладывать вот этот лист силиката кальция. Из-за того, что у нас труба уже смонтирована, то придется распилить пополам этот потолок и как-то загерметизировать срезы. Попробую распилить пилой, циркуляркой, потому что лобзиком, мне кажется, ровно не получится. Очень хрупкий материал, вот он пока стоял, что-то я его там вроде руками просто брал, а раз откололось, краешек раз посыпался. То есть материал очень хрупкий. Ну что, чем выше поднимаемся, тем сложнее становится. Неудобно ставить блоки и упирается все в потолок. Инструментом сложно работать, а верхний ряд я еще даже не придумал, как делать. По идее, тоже из блоков надо и как-то дойти до фанерного потолка. Будем думать. То есть это завершающий элемент короба. Декоративно короб, конечно же, дойдет до потолка, но это будет именно горизонтальным отсечением тепла. Я промазал грунтом и буду использовать специальный клей минеральный термостойкий для того, чтобы скрепить вот эти плиты с газобетоном. Это очень непросто сделать, потому что сама плита в необработанном виде она дает вот такой эффект, то есть приклеить ее очень сложно. Я надеюсь, грунт поможет. Я уже здесь проводил эксперименты. Сначала без грунта попробовал приклеить, сразу же все оторвалось. Видите? Отрывается слой силиката кальция, не держится. А вот отгрунтованная поверхность, вот она держится так крепко, что даже вот ломается.
Вот так. Это то, что мне нужно. Я постарался здесь отшлифовать, но все равно перепад остался тут около 3 миллиметров. Надеюсь, это вот клеем удастся сгладить. Вот. И эта перемычка будет подходить к трубе, замыкать ее. Ну и в финале мы ставим вот такие декоративные вентиляционные решетки. Снизу 2, то есть с каждой стороны, справа и слева. Сюда вот так. Вот. И сверху. Здесь у нас прорезь. И вот здесь. То есть холодный воздух поступает через эти вентиляционные решетки к камину, нагревается, поднимается вверх, упирается вот в эту перегородку, которую мы сделали, и через верхние окна выходит в комнату. Мы тем самым подогреваем комнату. Ну и основной источник тепла, конечно, от экрана еще идет. Почти финальный штрих. У нас каминный короб сформировался, но между каминной топкой и коробом я оставил 2 сантиметра. 2 сантиметра по периметру. И, конечно же, их надо закрыть. Вот это не грязь, это грунтом, когда я обрабатывал, немножко летело на металл. Хочу вот эти вот места закрыть декором. Вообще еще не представляю, каким вариантом буду декорировать это все. Но сейчас можно использовать тот же силикат кальция и установить вот такую планку. Вот. Тем самым я закрою проход воздуха внутрь каминного короба, чтобы у нас весь воздух подавался только через вентиляционные решетки. Обработал здесь вот желтое, это грунт. Сам периметр тоже обработал грунтом, но не знаю вот саморезами, как крепить такой материал, очень хрупкий. Ну, сейчас попробую. Если не получится, то просто отломаю это и уже, когда будет понятно декорирование, которое будет, уже этим декором буду делать. В общем, пробуем также посадить на суперклей. Вот это все. Обшил вот этими полосками из силиката кальция. Закрыл прямой доступ через вот эти вот зазоры в 2 сантиметра. Теперь поступление воздуха к каминной топке происходит только через вентиляционное отверстие. Конечно же, где-то наверняка здесь есть щели, зазоры, но это уже не так значительно. Ручка теперь чуть-чуть открывается. Не очень удобно, здесь около сантиметра зазор. Регулировки тоже стали ближе к облицовке условной. Но с помощью такого нехитрого инструмента, который есть в комплекте, все это можно вот так безопасно регулировать. Дверца не касается этой рамки. То есть ограничитель у самой каминной топки срабатывает раньше, чем происходит касание. Вот, ну, как клей схватится, я думаю, этого достаточно, чтобы камин полноценно функционировал. А уже основной декор, внешнее исполнение будем придумывать, когда вся комната будет отделана. Тогда и будет понятно, как мы его будем оформлять. А пока, в принципе, так достаточно. Возможно, когда буду оформлять, вот эти доборные элементы придется убрать. Ну, посмотрим. Мне очень нравится. Красота. От целого листа силиката кальция осталось вот столько обрезков. Это то, что я вырезал под трубу. Вот 2 таких фрагмента. Длинная вот такая. Вряд ли это пригодится. Ну, что-то крупное можно еще оставить. Вдруг для камина придется что-то доделывать. Ну и вот зажег камин. Сильно топить не буду, потому что клей еще не засох. Исключительно вам показать, как работает камин, как он красиво горит. Вот смотрите, красота какая. Писали в комментариях, что камин — это
одна из самых бесполезных вещей в доме. Ну, не знаю, может быть, это пишут люди, у которых никогда не было камина в доме. Возможно, это пишут люди, которым и не нужен был камин в доме, но почему-то у них он появился. Мы очень хотели камин, и, не знаю, почему-то в комментариях написали, что мы будем использовать его 2 раза в год, и все, на Новый год и на праздники. Каждый раз, когда мы приезжаем с семьей на стройку, у нас горит камин. Приезжают гости, родители в гостях были, мы зажигаем камин. Это просто точка притяжения. Мы здесь раскладываемся, там мы едим, там, готовим шашлык, еще что-то. У нас горит камин. У нас вот такой красивый вид на лес, на наш участок, и у нас горит камин. Это очень классно и приятно. По стоимости это не дешевое удовольствие. Каминная топка стоит 75 тысяч рублей. Газобетона нужно купить 1010. Силикат кальция, 1 лист 5000 рублей. Решетки вентиляционные, каждая стоит 700 рублей. Плюс дымоход вышел, наверное, в 50 тысяч рублей. То есть это удовольствие стоит денег, я не спорю. Но мы решили вот его создать для нашего дома.